Всем доброго времени суток, с вами Александр Кондрашов, и сегодня мы начнем проходить игру под названием The Suffering, Prison is Cell. Я не знаю, как правильно, то есть, ну, по идее, конечно, Prison is Hell, но это вроде какое-то специальное издание игры, и там Hell так в названии, типа, на обложке была буква H, так крестиком перечеркнуто, получалось как будто Cell. Вот, ну, а в меню, нифига себе, что тут происходит. Да ладно, трейлер? Давайте посмотрим. Короче говоря, это игру, это по идее survival horror. Вот, игру порекомендовал один из зрителей. Сказал, типа, пройди, игрушка классная, вообще такая прикольная, все из себя. Вот, я вообще про нее в душе никогда, я ни разу не слышал, что она вообще существует. И, то есть, я никогда не про нее не слыхал, не играл, поэтому только запустил, буквально минуту-полторы побегал, посмотреть, что она работает, и все. Пишу единственное бандикамом, посмотрим, ну, вроде нормально, даже не тормозит, нифига. А вот. Или трейлер запустился, охереть. По идее, здесь вон, чего только нету. И так по виду она немножко Manhunt напоминает. То, что вот я запустил, увидел. Manhunt, нечто вот это сраное. О, нифига себе, тут монстры будут. Ладно, давайте мы все это уберем. Не будем сейчас спойлерить удовольствие. Вот. Опять же, не знаю, по идее, в названии пишут, например, The Suffering. Так она как бы Suffering, Prison is Hell. В общем, будем смотреть. Играем в английскую версию с русскими субтитрами. Переводил не я, поскольку играю в первый раз. Я хочу сам все прочитать, внести и прочее. То есть перевод в данном случае оставляем на совести тех, кто. Вот. Все. Давайте попробуем. Начнем. Это будет, то есть, это не смотровая, ничем будем ее проходить. Стараемся, по крайней мере. Итак, давайте начнем. Так, играть будем на уровне сложности. Дайте бандит. То есть убийца это сложно, но хулиган как-то ну, совсем уж легенько. Дайте бандитов. Худшее место на земле. С первого дня на острове я понял, что моя жизнь закончена. Я попал в самые пекла эда, в гиену огненную, с извлечением зла и всяких мерзостей. Ernesto, you can really be a jackass, you know that? But you hear what this one did? I don't want to know, and you know when he beat his ex-wife to a bloody pulp. Killed her with his fists. Look, I said I didn't... Then he drowned one son in the tub and threw the other out a window. Don't ask me to cry for him. Whew. Inmate, is this true? Oh, he won't say. Claims he blacked the whole thing out. A likely story. The needle's too good for him. Filthy inmate, they should all die. Willie's bed isn't even cold yet, and already they brought in a new guy. I heard he killed his old lady and kids. Sick motherfucker. Be quiet, you jerry-curled fool. Don't you know who that is? Why should I? That's Torque, the man himself. Word is he shivved half the Aryan Brotherhood over at Easton. So fucking what? I can understand a guy killing his old lady, but he popped his kids too. Motherfucker deserves to be strapped down and dosed. You believe what the COs tell you, Slick? You don't know shit about the man. I'm telling you, what I heard, he's all right. That cocksucker's not gonna be all right for long if he's in the row with the rest of us short-timers. Shut your cracker ass, Goose. Man's due respect. You show him respect. I assign more respect, shit boy. Don't you go telling me. Quiet down in there. Some of you want to go back on the loaf? I didn't think so. Hey, you. Yeah, you. Neighbor. Nice to meet you. My name's Floyd. How long you got to your turn on the table, huh? You all out of appeals? Your lawyer fuck you? I read about your trial. They got no witnesses, all circumstantial evidence. No one knows what really happened but you. But you can't remember a thing, is that right? Best not to listen to him talk. Floyd's a degenerate parasite. They should have slapped the cuffs on him coming out of his mama's At least trunk. I know Jesus is with me, man. Whatever I've done, the Reverend says Jesus has forgiven me. Will you shut the fuck up, you baby-raping, sodomizing sack of shit? I was just asking the man a question, Goose. Whoa.
What the fuck is this shit? It's an earthquake. Fuck, what the hell's going on? The intel. CO, you gotta let us out. We're still humans, man. The whole we got fucking place is coming down. Sweet Jesus, what the hell was that? Slick, you okay, man? Is the prison collapsing? Are we sinking into the ocean? CO, CO, what the hell's going on? Slick, what in the fuck just happened? Что происходит? Slick, Slick. Goose, you still there? Yeah, I'm still here. And it wasn't me. If that's what you're thinking, I didn't touch that. What was that? Goose? For fuck's sake, what's going on? That was close. I thought we were done for. We gotta get out of this shit can before it collapses. Shit. There's something in here. It's in here! Help me! Как он вовремя в тюрьму перевелся, прям на Росомаху похож чем-то. Чего такого более брутального Росомаху, чем Джекман. Смертный... Смертники будут жить. Пиздец всему. Ну, матюги, понятно, переведены не очень. Он сумеет делать вот так. Inmate, back in your cell. Everything's under control. Оно и видно. Шапку потерял, чувак. Похоже даже больше на Manhunt 2. Какие у него фотографии интересные на стене. Чё? Мочи гадов! Задницу мусору! Что происходит? Так, что умеет делать? Он умеет прыгать? Он умеет прыгать уже, по крайней мере. В Майнхенте этого не имел. Вообще-то он сказал, мы ждали тебя. Мышь 4, Enter. А Е... А, вот так вот он может сразу делать, понял. Давай, Enter, чудовки. Две батарейки. Да ладно, тут еще и фонарик надо открывать. А это не крыша сейчас? Так, ну-ка, подождите, сейчас давайте посмотрим. Конфигурация. Клавиатура. Игра, там что-то висит, когда на клавиатуру нажимаешь, он долго думает. Так, лицо вправо... А можно поставить на... Так, карта это... Не, ребят, погодите-ка. Карта на M Map. Не, я на русскую M нажал. Ну, неважно. Документы пускай будут на... C. Архивы X. Так, лицо налево, направо, бегать, ходьба, глядь вниз. А здесь как бы не... А, вот что можно. И все? О. Атака, бросок, мышь 2, это бросок. Понятно, прыжок. А что, бешенство кнопки не стоит? Давай. Ну, подожди-ка. У нас что-нибудь А стоит? Нет, давай тогда на А поставим бешенство. На А, которое F. А, нет, фонарик F. Так, тогда на бешенство давай на G. Вот. Опять же, все это запомнить бы еще. Сейчас мы потратим немножечко времени, я разберусь как чего. Ну, скорее всего, конечно, придется еще во время игры все это запустить, но это переключение оружия это нормально. Угу. Инвентарь. Ай. Так применить-то? Короче, все это поменять нельзя. Ну ладно, принимаем. И поехали. Так, она же...
Чувак, ты же в стену стреляешь. Опа. А, во, вот так вот можно делать, да. Левым альтом это удобнее. Бляха, что тут творить? А ты где? Ага. Молодец. Так, шифтом это медленно ходить. То есть он, получается, всегда сейчас бегает. Бегает уже. Блин, здесь еще и русифицированные текстуры. Субтитры сделали бы каким-то красивым шрифтом, это же говно. Чувак, открой! Thank God I made it into the light. I think I'm safe in the light. You've got to get me out of here! No! Не в свету дело, судя по всему, чувак. Фу, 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 фу. Так, а ты как бы это, ключи-то. Сука такая. Дверь не успела открыть, а? О, нифига я силен! Да, да. Так, фонарик у меня пока просто еще нет. Так. Нихера себе тут бегает. Так, это душевые, да, насколько понимаю, да. Они везде. Так, ящики какие-нибудь. Там можно открыть? Нельзя. Не, свет выключать что-то я не хочу. Давай откроем дверь. А, здесь можно сделать так, да? Не, здесь консолька. Это консольные сохранения. Так, у нас закрыто. Так, ну вы ей сюда. Что у нас тогда там было? Там, возможно, что-то есть какие-то дополнительные плюшки. А, вот здесь уже у нас. Звонить можно? Ну все, что хорош, слушать. Абонент нет? Да хорош, не. Все. Разрушение. Окружение не разрушается. Сколько нет фонарика? Банки зомбиниума, ни хера себе. Чувак, ну открой. А можешь что-нибудь с трупами делать, там подбирать? А, ух ты, он даже может дверцы закрывать, это хорошо. Наверное. Хорошо, все, выйди. Ну, а тут ничего интересного. Нашли только две банки какого-то зомбиниума. О, да-да. Знаю, что я здесь. Женщина, вы кто? Не, ну пока так ничего не понятно, интересно. Так, подожди, я шел, да, вот сюда. Душ и душевые администрация. Прям в администрации. Может, мне наоборот? А, ну хотя в администрации, скорее всего, просто кинь плюхи где-нибудь. Эй. Ага, понятно. А здесь что? Чувак! Here.
Я так понимаю, если надо, по идее, ходить и еще и свет включать, чтобы... Да, закрой нахер. А, это было уже открыто, это все открыто. Потому что эти твари не особо любят свет, насколько я понял. У меня уже полно батарей к фонарику, но пока нет самого фонарика, видите, вот. Нету его пока что, и все. Что за нахер? Я не скажу, что дико страшно, но интересно, что происходит пока. Вот это уже интересно, вот это уже хорошо. А где сам револьвер? Демократы, демократия это испытание, да, чувак? Ты даже, что называется, на все сто... Так, подожди, так меня... С помощью колеса заточки, а ну, понятно, у меня больше пока и нет ничего. Ну ладно. А, это шкафчик упадал. Так, окей, надо везде по возможности включать свет. Выключатели такие маленькие, незаметные. Блин, как интересно так прям. Ой, что-то. Ты револьвер был, чувак, нет? О, отлично, контрольная точка. Особо опасная зона, ну-ка тут что? Спуск. Так, ну-ка, что в особо опасной зоне у нас? Ну, суки такие, а, жадные. Блок Д. А, там, наверное, особо опасных преступников содержат. Слушай, а я что, убивший, извини меня, жену и двух детей, не особо опасный? Хотя, может, 30... О, сейчас будет первый враг. Сейчас по-любому будет первый враг, смотрите. Газель. Из Кингсмена. Как говорится, это спецназовец... Нихера он мне выдает! Hold it right there, or I will cut you down. You hear me, inmate? Do you hear me? Give him a chance. Kill him. Ah, the hell with protocol. Everything's gone to shit. Right now, I prefer a murdering scumfuck from the road to one of those monstrosities. We got a better chance to survive if we stick together. But you will do exactly what I say, or I will punch a hole in your sorry ass. Got it? Okay. Calm down, fuck him. Don't let your when I've seen these bastards spawn, prefer to stay in the dark. Go get a flashlight from the break room down the hall. And no funny stuff, or I will blow your head off. Comprende? Прикольно, тут еще выборы. Слышишь, мне голоса шепчут. Какой-то один голос шептал, типа, убей его. Убей его нахуй. А второй мне, женщина говорила, оставь его, оставь его. A lot of the lights were destroyed in that earthquake. You'll need a flashlight to see a damn thing. Подожди, а там было как-то... Сейчас. Карта уровня А. Ага, нихера себе так. Я почитаю... Все, заткнись. Так, донесение. Я почитаем. А как ты его это... Да вы чё, я же не вижу нихера. Да хорошее донесение. Мне почитать это донесение как-нибудь можно? Off a flashlight, and I may get us out alive. Окей, ладно, сейчас найдем. Ну давай эту баночку жахнем. Какой туалет? Dad, what's going on? What the f... Ну, как всегда, наш персонаж явно неспроста всю эту херню видит. Не, ну подожди, серьезно. А, во! Да? Contained in these pages are my observations of the bizarre creatures that have appeared on Carnate Island since the cataclysm struck. The creatures emerge in a variety of ways, but many of them appear to come from within the island itself, as if the very earth of Carnate were poisonous and vile. Though I scarcely have time to keep a journal like this while trying to keep myself alive, my inquisitive nature forces me to write down what I see, in the hope that I might better understand it. But how can this unspeakable horror possibly be understood? It is as if Carnate's horrific sins, both past and present, are being brought to life in a pageant of death. Slayer, I first witnessed these creatures
jumping out of the ground itself. Their heads were detached from their torsos, held aloft by hideous contraptions. Their limbs have been replaced by blades of the sharpest steel. To my eyes, they appear to be a manifestation of decapitation. Yet it seems improbable anyone ever had their head chopped off an abbot. I suppose incarnate anything is possible. I have dubbed these monstrosities slayers. Mm-hmm. Так. When Ernesto took his job at Abbott, I was far from excited. When he told me we would need to move to Carnate Island as well, I was not happy at all. But I tried to find a good side to the situation. I've always been interested in the history of unique places. What kind of history would we find on Carnate? This scrapbook project was started primarily to fill my time here, but also so I could record what I had discovered. In my exploration of the island, I uncovered many of Carnate's secrets. Though I record them here, I do not think I will tell the world about what I have found. Carnate is... When Ernesto took... Abbott State Penitentiary. Originally built as part of Fort Mallison to house German POWs during World War II, it was taken over by Maryland following the war and converted into Abbott State Penitentiary. Mostly built out of local quarry rock, the prison is now home to nearly 1,000 inmates and has the worst safety record and highest homicide rate of any prison in the Maryland Department of Corrections system. The state also carries out the majority of its death sentences here. Перевод, по-моему, говно какой-то полный, серьезно. С одной стороны нормально, а с другой просто половины нету, серьезно. Ага. Ну окей, ладно, все. А донесение же какое-то было. Вот донесение. Вот как это донесение? Вот я его выбрал. Суть проступка заключается тому, кто это найдет. Настал конец света. Найди время... Зебота и ужас. Блять, нихера не видно, серьезно. Ну ладно. Так, пойдем сначала здесь посмотрим. Ребята, какой-нибудь песик есть? То есть, помимо того чувака, можно было пришить и забрать у него пистолет. А можно было... Свет включили. А можно с ним сотрудничать. Работает, работает. Что-то. Выключи нахер пока что. Ну-ка. Тихо-тихо-тихо. Есть что здесь? Да не тут, ну, чувак. Вот здесь. Нет. Нету. А что такое? Ты что делаешь, чувак? А, ну-ка, его можно толкать. Не, подожди, как-то надо понять, как его... Вот давай, туда. Даже написано что-то за ним. Ёпта, реки фонарик. Ну это хорошо, ладно. Ну ладно. You got a light. You gotta head downstairs to get out of this shithole. And you better stay out of my way. If I need to shoot more of those fuckers, I will not hold my fire on your account. You read me? Да, чувак. Но по отношению к нему претензий никаких, серьезно, понятно. Ситуация такая, я заключенный, ему вообще неприятно со мной общаться, поэтому. Патроны к револьверу. Чувак, ты это? What in God's green earth is your fucking problem? Move it! Чё тебе не нравится все время, а? Damn, there's more of those things down here. Stay out of my way.
Как мне стоять с твоего... Подожди, а как ты его... That's the last of them. You handled yourself all right for an inmate. Carnate Island's got a strange history, and Abbott is one fucked up hoosegow. And let me tell you, we better stay away from the fucking basement. If things are bad up here, down there, it's gonna be like the mouth of hell. I always saw the good in you. God damn! What the hell was that? Stop. I gotta check it out. Stay here. Okay. Женщина сказала, я всегда считал тебя хорошим. Хоти. Не, ну с ножичком-то с заточкой я долго не прожил. Ёб твою мать. Что такое? I tried to get to the radio building, but there's so many of those things that they look like your stilts on. They're all over the yard, and I couldn't get through. Has anyone called for help yet? They'll need to call in the military to clean this mess up. What's that there? Bloody hell! Чё, нифига себе, у меня этих банок уже. Тебе становится лимит какой-то? Так, покажи-ка, что по-моему лежит. Ладно, приноровимся, чего нет-то. Сюда я заходил. А, ну вот и все, вот наш чувак и сдох. Отлично, теперь у меня есть револьвер. Но если стрелять, он будет лучше, чем... Вау! Пойнта. Чё, револьвер на трёшке? Ещё патроны. А чё делают? А! Ладно, все понял. Бу, что-то я не понимаю. Это для казни в электрическом стуле. А, блин, рубильник. Блин, его не видно здесь. И что мне это дало? Ёптать. Что ж, предупреждай хотя бы. Так, ну что-то я подрубил, ладно. Вот это вообще отлично. Здоров, чувак. И так и сидит без башки. Ну а то, что враги, в принципе, такие сильные, ну так игра называется, The Suffering, страдания. Что за херня здесь происходит, ребят? Вот, вот этот ящик, его можно отодвинуть. Чтобы тянуть толкай предмет, нажмите сначала Alt. А зачем? А, ну-ка. А, ну-ка, пошли туда. Там что-то было. Пусть это займет у нас немножечко времени, но надо сходить посмотреть, что там было. А, подожди, это было здесь? Thank you.
А что я таблетосы не беру? Все, максимум. Не. Фух, немножко непривычно так. Почему он не двигается? Странно. Ну ладно, значит они просто не двигаются. Прицеливаться здесь нельзя. Можно только просто стрелять. Shoot them all. А, в смысле, извините. Чё? Эта игра вообще отказывается, кстати говоря, работать с фрапсом. Просто отказывается. Нажимаешь на фрапсе записи в 10, игра сразу же вылетает, не думая ничего, просто берет и сразу же моментом вылетает. Прости? Еще фонарик. Патроны есть, давайте посмотрим по камерам, что у нас тут. Так, вот чувак пытается спастись. Понял. По камере было, что кто-то ходит. Да брось ты тут. Что кто-то ко мне сзади, походу, сейчас немножко подобосрался. Ты же понимаешь, что это на такой эффект и было рассчитано? Сука. Причем зуб даю, потом будут обязательно моменты, когда... свет не будет уже включаться. То есть вот сейчас я могу включить, да, а потом уже будут места, где просто света не будет, и все. Да кто? Блин, он быстро так садится. Где? Не, ну так атмосферненько. А, чуть тоже можно утащить? Нахер так надо. Да все, все, отпусти ты его. Угу. Да нет, 9 банок уже. А что там банка-то стояла тогда на этой, на... и не взялась? Что, в толкане ничего не будет? Как же классика любого хоррора. Так, где здесь включается свет в самом большом этом помещении? Ты говноед, а? Ты где? Сучка! Нихера он бьет! Слышь, паучара! Здесь так мышка, честно говоря, не очень удобно. Да пока его одного завалишь, тут все патроны посрешь. Чувак, иди сюда!
Да как тебе бить-то, ну? Нихера по нему! Блять, еще одни! Прыгивать, когда он на меня так бежит, это? Ага, говно. Что, наверное, надо по башке бы ему давать, но что-то как неудобно так. Ну-ка, спрыгивай. Нихера на них патронов надо. Ну, еще неудобно как-то целиться, он как-то так очень медленно наводится. Почему мышка-то вроде... Ну-ка, подожди-ка, дай-ка попробуем сделать. Конфигурации. Да, прям вообще сделаем. Прям вот. Все на максимум. Что будет? Ой! Много. Так, это размах. Господи, что за размах действий? Нет, как-то резко. Сейчас. Сейчас. Сейчас что-то там было, уже началось. Или это четкость управления? Hear ye, hear ye. This is Radio Free Earth. Да, все понял. The inmates are running the show now, suckers. This is MC 25 to life. And I want you to know that I am calm like a bomb. Let me tell you, I done seen more dead CEOs today than I ever dreamed I would. And I want to say, they all had it coming. I don't know what the fuck is going on, but I like it. Говно такое, а? Нравится ему, люди тут погибают, ему нравится. Так, сейчас еще раз, значит, пробуем. Конфигурация. Особенности. И вот это побольше ставим. Во, а то прям что-то это. Мишка плю... чувак, а плюшевую мишку? Возьмешь плюшевую мишку? Ладно, у меня еще есть баночка. А, что-то еще можешь же открыть, да? Ну. А, понятно. Теперь понятно, зачем двигать остальные... А, хотя нет, все равно непонятно, зачем двигать остальные. Берем вот так вот. Ну, давай. И немножко в бок. Все вот так вот. А, смогу пройти, отлично. Надо еще чуть-чуть. Во. Красота. Так, ну сейчас должна быть контрольная точка. Прям по-любому должна быть. Твою мать. Опять, короче говоря, нам предлагает этот голос вы отпустить его, или чувак говорит типа... Я послушаю немножко. Maybe a new
Jack, but you think I was born yesterday? I'm not scared. I know this thing was decommissioned in the 80s. They welded the door shut and everything. No way it can hurt me. How'd you guys get me in here anyway? Hello? Я там подбирал записок каких-то, дай смотреть. Ну давай, что-то. Это убийца. Нет, значит, вот здесь. The Death House. The most ominous structure inside of Abbott is the Death House. Electrocution, gas, and lethal injection have all been used within its walls, though only the last is still used today. The Death House is also the prison's oldest structure, built as the administration building when the prison was a POW camp. Its basement was also built during the war, and in it, you can still see relics of that time. The basement has been closed off for 20 years. Oh, anyone hear me? Если я нажму кнопку, у этого чувака пойдет газ. Если я нажму кнопку, пойдет газ. Я не хочу, чтобы пошел газ. Я хочу этого... Ой, не то. Я хочу. Я этого чувака хочу выпустить. О, другое дело. Все, ну до хера патронов надо. Говно я не успел. Он еще падает, это плохо. Ладно, я не на очень сложном уровне играю, поэтому... Че, дурак, что ли? Ай, бля, что я делаю? Да хорош! Ну что, его нельзя спасти, что ли, чувака? Ты пидорас, а? Ну давай, прыгай сюда. Давай, давай. Давай, давай. Давай, говноед. Сука, газ, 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 газ! А-а-а, стой! Ёпта, я ж дох. Нихера он вынес, у меня еще газ этот. Так, где я начал? Так, ну-ка подожди, а если я сделаю... Тебе надо подумать о том, что ты сделал. Не, нахер, я не хочу его. Короче говоря, можно, я так понимаю, погибнет чувак в любом случае. Но просто можно как бы не брать грех на душу. Так, пацаны, давайте убейте меня, и я, короче, пойду. Я не хочу, чтобы мой грех был на мне. Давайте, валите меня. Красавец, давай. Да быстрее, ну ёлы-палы. Во-во-во, давайте, давайте, смотрите, я не сопротивляюсь, пацаны. Ну, жопа с ушами, иди сюда, куда ты убежал-то, ну. О, отлично. А, я еще жив? Во, вот теперь я труп. Отлично. Я просто не хочу этого чувака убивать, серьезно. Я понимаю, он все равно должен сдохнуть, по идее, но... сам я этого делать не собираюсь. Если дверь закрыть, может, она не появится? Ну, хотя он появится. Так, а что у нас здесь? Сейчас, мы поглядим, что вот здесь, будем заканчивать-то. Комната управления. Может, все-таки можем как-то спасти?
Seymour! Things going on the blink. Hello! Orcs again. Still trying to find another CO who wouldn't dare to go off his nut. I've made it to the admissions building, but I don't know how I'm going to open a blasted gate. The whole mechanism's gone off the spout. If anyone can hear me, I'd advise you to look for a different way out, because it looks like I'm well and truly fucked here. Well, that's on us, isn't it? Who'd have thought? We corrections officers would be the ones trying to escape from Abbott. Fucking hilarious, if you ask me. Я уже видел. Не, ну хорошо, ладно. Суки вы такие, все парами ходят, а? Чуть за большой хер за мной бегает, мне интересно. Ну ладно, давайте мы на этом тогда на сегодня закончим. Ну, пока довольно-таки бодренько, интересно. Вот, посмотрим, что будет дальше. Ссылка на плейлист будет в описании. Подписывайтесь на канал, вступайте в группу. Подписывайтесь на канал по обзорам фильмов и на канал про заставки музыкальной темы. Фотку вырынул, чувак, но аккуратней. И всем всего доброго, играйте в хорошие игры, встретимся в следующей серии. Все, всем.